Такие крики были страшные, просто. созвик Не знаю откуда, но крики сильные были, да. Мы были чудом все э, на той стороне квартиры в районе кухни. Из-за этого как бы сюда досталось больше, там был просто хлопок. А сын находился в детской, как бы он пошел туда. И ему стегом э, разрезала бровь, шею. И ну, сильно была крова. Кровопод... Ну, короче, кровь у него сильно лилась. Повезли в тысячку, сейчас вроде все нормально. И там вот поможете пройти в детскую посмотреть, что там случилось. Виворила корний блок. І ось посмотрите, як побила стіну, бетон. стеклами чи осколками, я не знаю. Повністю всю внучну. Ми не зрозуміли, дай Бог, що вціліли. Не Ні осколками, нічого. Чоловік лежав, ми всі на лікарняному знаходилися. Прорвало газову трубу, нам треба було срочно спускатися, тому що машина горіла. Шок. Потім тільки плакати почали. Дітям 4 рочки, 8 років. Ніхто не ранений, слава Богу, без осколка.